Назначенный губернатором Восточного Туркестана Шухрат Закир заявил, что в регионе нет никаких лагерей. По его словам, имеющиеся учреждения закрытого типа – это всего лишь школы, в которых люди проходят профессиональную подготовку и осваивают необходимые навыки для дальнейшего трудоустройства. Несмотря на критику мирового сообщества, китайские лагеря, в которых содержатся более 3 миллионов уйгуров, продолжают свое существование. По сообщениям СМИ, в рамках проекта «Единый пояс, единый путь» Китай планирует построить новый город в Мьянме. Город, площадь которого составит 80 квадратных километров, будет расположен на противоположном берегу реки Бага, рядом с крупнейшим городом Мьянмы Янгоном. Первый этап строительства и закладка инфраструктуры обойдется Китаю в $1,5 миллиарда. Однако, по сообщениям местных СМИ, китайская строительная компания, заключившая договор с руководством города Янгон, ранее обвинялась в недобросовестном выполнении работ в таких странах, как Филиппины, Бангладеш, Шри-Ланка, Кения и Танзания. Делегация от Всемирного уйгурского конгресса и казахский активист, выходец из Восточного Туркестана Омар Бекали, посетили Министерство иностранных дел Германии, где обсудили происходящее в Восточном Туркестане с главой Комитета по правам человека доктором Барбером. В свою очередь, Рукия Турдуш на конференции, организованной в Канаде, осветила проблему лагерей и ответила на вопросы, связанные с Восточным Туркестаном. Китай планирует довести истребители JF-17 версии Block 3 до уровня американских F-16V. В настоящий момент JF-17 выпускают в Пакистане по технологии, предоставленной китайской корпорацией Chengdu Aircraft. Серийное производство JF-17 Block 3 начнется в конце нынешнего года. Пресс-секретарь Управления исламских учреждений Иерусалима Фирас Дипс сообщил о бесчинствах израильской полиции. Вчера израильские полицейские окружили Аль-Аксу и закрыли все входы и выходы священной обители. Во время налета полицейские избили верующих, имамов и сотрудников мечети.